женщинам в разных возрастных категориях. Ей много лет, она теперь никто, как женщина без имени и денег, что умудрилась без настроения себя прочесть у сына на авто. Не уложить, не связать в одно обрывки фраз и на язык пришедших, у примуста и местных сумасшедших, и нового восприятия окно. На ранее изысканных чертах уж третья давно остыла свежесть, как отыграли острота и нежность в самой себе затерянных глазах. Они настигли, наконец смирясь, жизнь, от которой прочие избежают, то разглядев, чего и не искали, с безлюдностью и больше не боясь. И много лет она всегда никто, как женщина без имени и денег, что умудрилась без ее настроения себя прочесть сквозь сцену на. Ты молода, живешь весной, твои глаза не знают страха, а я наполненный тоской, я полубог, полусобака. Я сам искал тебя, нашел, но зря. Душа моя иссохла, она как мертвый чернозем, на сыро-черном серо-дохом. Любить, любить тебя всегда, вчера, сегодня, вечно, завтра, но ты такая красота, где только путь, и нет возврата. Не оправдать, не обмануть, беги, малыш, не взглядом мимо, я болен и заразен, ртуть на месте крови, я бессилен. Ответственность познал во сне, и так греха на душу хватит, я бес для тех, кто посидел, собака для тех, кто плачет. Потом, да, может быть потом, даст он нам встречу за порогом полубогини с полупсом, как полусу с полубогом. Видели люди, умерло небо. Тихо и скомканно небо ушло. Кто-то спросил, было или не было? Кто ответил, было, прошло. Видели люди, умерло время. Время остыло, стало как лед. Люди гадали, гладили темя, страшно им стало, но это пройдет. Видели люди, умерло море, капелькой пота в недрах земли. Все умирало, планет и зори. Люди молчали, жили они. Спасибо.